Я бы хотел написать заявление. Дело в том, что я сегодня вернулся из командировки, а у меня в почтовом ящике шантаж, вымогательство и даже угроза, вот. Да. Сейчас бумаги посмотрим. Да. Так это просто вам надо коммунальные счета оплатить. То есть я им должен заплатить? У вас дома счетчики стоят? У меня счетчики стоят? Ну да, они следят за расходом вашей воды, электричества. Они еще и следят за мной. Конечно. Скажите, это ОПГ? Хуже. Это ЖКХ. И что, вы даже ничего с ними сделать не можете? Увы. Они даже нас на счетчик поставили. Даже вас. Боюсь, их счетчики даже стоят в Кремле. Если в Кремле, то это действительно лучше заплатить. Что делает, а? Что творят с людьми?